надо вообще природу конфликта изучать, почему, даже если Россия напала, пусть она напала, почему это произошло? Не, Нет, тут как надо это? Не, природу, не природу конфликта, а природу кода российской, э, российского человека изучать. Почему вы, взрослый человек, относитесь к войне нейтрально? Ну я к ней пока никак не отношусь. Вам вот, не вот хватило по... времени сделать выводы? Ну, призовут меня, буду как-то относиться, изучу этот вопрос. Ну, я сейчас пока... Не... ну, а просто морально. Вам никак не давит, что умирают люди в другой стране? Непонятно за... почему. Не, ну, давит, конечно. Люди гибнут, это да, всегда трагедия, понятно. Но вы к этому нейтрально относитесь? Или все ж таки вы уже поменяли свое мнение? Ну, нет, ну, пока даже как-то... Значит, вы относитесь к нейтрально к смертям людей? Ну, это так.